Божественное трудно удержать плоской природе соусом земным. Нас облепили моль, варьё и ржа, с трудом добытой уходит в пары в дым. Что Бог открыл и нам установили, с такой легкостью утеряно избыто. Крест распилили, делят на опилки, без слова хлеба кажется, что сыты. И спотыкаемся о старые святыни, запутались, шутя в своих канонах. Канонизация такая, кровь застынет, мироточение опаснее прежней вони. И не скажи, заткнуты Петрохилью, уста отвершиеся Бога восхвалить. Без Библии епископ жезлом хилый, не гимн поет Христу, а погребальный всхлип. Труднее не выдумать поставленные задачи, что вместо Бога выдумки усвоить. И утверждать, что так, а не иначе, Бог нас спасет, как некогда спас Ноя. И волны выдумок, предания злых поток достигли, наконец, такого сверхцунами. Монах нам сны, видения волок, и рот совал, не хлеб, пустынный камень. И на обрядности дошли до оберегов. Соперничать с шаманом им не стыдно. Уперлись в непотребство, словно в требы. И не синод, а сброд из старых злыдней. Легко сошлись с коммуней, шайкой, сворой. Слепились с сонмищем проклятых садомитов. Народу Библию дадут, видать, не скоро. Все наносное выявить на слове сити. Рожденным свыше осияет разум. Воспламенится сердце ревностью к Писанию. Душа очистится, сидеть не будет праздно. И против выдумок на смертный бой восстанет. 10 апреля 2006 года.